прикольчик он какой. Не очень широкий. И тарелочки. Поймачи, они разные. Городок. Сколько их? 2, 3, 4, 5 штучек. Видно висюля на стене. Это наборчик для камина. Вот это все тут подвешивается. Куда-то, надеюсь, от этого. Какой набор? Какой кувшин тут рядом стоит, мне понравился. Он такой тяжеленький. Кувшинчик. Красавец прям. На литра, наверное, 2-3.